Несет несчастье человек, не тронутый природе края, на безмятежный дикий лес топор нещадно поднимает. Лес разрывает крик и стон, но человек не понимает. Не дерево срубает он, свое наследство убивает. Нет елей, сотен вековых, народы здесь пустырь забытый. Мы не узнаем мест родных, был лес живой, теперь дикий. Он льет янтарную смолу, его срок жизни был недолг. Не убивайте лес, молю, он для всего живого дорог. Спасибо.